Так, всем добрый вечер, народ. Снимаю еще раз видеообзор на такую, скажем, квартирку. Вот, снял квартиру себе. Вот, это, так скажем, прихожая. Тут, короче, зеркало. Оно, короче, типа шкафчик открывается. Вот, у нас санузел получается уже. Открываем дверь. Вот, это ванная. Тут все есть. То есть, как бы, мы... все есть, видите. Так, это у нас санузел был. Так, это у нас заход уже на кухню. На кухню. На кухне чуть-чуть есть не прибрано, так что извиняйте, народ. Вот, Побыстренько у вас снять. Что у нас тут как тут? Вот. Квартира кошта, она дорого за сутки. Так что, народ, это звяги. Так, ходить вам покажу дальше, что у нас тут еще есть. Так. Прихожая показывают, все комната заходим. Вот. Комната. Телевизор есть, плазма здоровый. Wi-Fi есть, все есть. лишь вот такие. Вот, в принципе, неплохо, красиво. Красиво дизайн, хороший. Так что вот как-то вот, вот так вот. Зеркало. Всем привет. Ну, все, все по красоте есть. Еще балкончик, давайте покажу вам. Балкончик. Балкончик. Так, вот такой балкончик получается. Так, вот здесь кресло можно посидеть, покурить, кто курит. Вот, окошко можно приоткрыть. Приоткрыть. Вот такими получается виды будет окна там есть АТБ Маркет сразу недалеко ребята так что кто снимает квартиру в Зягеле пишите могу дать адрес короче вот, самая хорошая квартира вот, по хорошим ценам так что вот а? там АТБ есть сразу ну такой обзорчик получился всем кто смотрит. Всем спасибо, лайк, подписочка обязательно, народ, обязательно.